Ты знаешь, мама, как везде здесь можно жить. Сначала страшно, но привыкли все живые. Здесь лают пушки, словно псы сторожевые. И самолеты кружат в небе, как стрижи. Ты помнишь, мама, я любил играть в войну. Теперь не так, не до игры, и все взаправду. Вдыхаем пороха тяжелую отраву и ходим в смерть, чтобы послушать тишину. Мне часто снится, будто я опять с тобой, зато потом, когда проснусь, бывает больно. Сегодня, мама, мы не пали в этой бойне. Я снова жив, не стал последним этот бой. Ты отмоли меня от вражьего огня, пусть я ужасно далеко, ты рядом, мама. Держусь за нить твоей любви, держусь упрямо. Ты, мама, жди домой живым меня. Мам, привет. Я жив-здоров. Все со мной нормально. Видишь, приехать не могу, хоть по помощи телевидения передаю тебе привет. Всем своим братьям, младшим, племянницам. Вот. Кариночка, дядя скоро приедет. Война скоро закончится. Все будет хорошо. Но перед тем, как будет хорошо, я думаю, что мне тяжело. Но все будет в дальнейшем очень хорошо, поверьте. Как говорил Черчилль, Виктория. Привет, мамочка. Я тебя очень сильно люблю. Скучаю за тобой очень сильно. Нахожусь от тебя далеко. Вот. Хотелось бы увидеть. Скоро я приду домой обязательно. Я знаю, ты меня ждешь. Арина и Максим, мои любимые племянники. Вот. Я вас очень сильно люблю, соскучилась. Вы там уже выросли, наверное, без меня. Дашенька еще у меня есть. Ну, папа у меня есть тоже. Папа, привет. Вот. Я вас всех обнимаю, люблю, целую. Все. Thank you.